Привет! Сегодня мы поговорим о том, почему амортизаторы на вашем автомобиле могут потечь или застучать. Поехали! Стук и течь амортизаторов являются одними из самых распространенных проблем при работе подвески. Итак, давайте выясним, в чем причина. Есть две категории возникновения данной проблемы. Это некорректный подбор амортизаторов и ошибки, допущенные при установке. Мы уже сняли ролик о том, как правильно подобрать амортизаторы. Сегодня же разберем ошибки, которые можно допустить в ходе их установки. Еще одна ошибка, из-за которой может возникнуть данная проблема, это непрокачанные амортизаторы. Мы всегда рекомендуем прокачивать амортизаторы перед установкой. В ходе прокачки амортизатора правильно распределяется газ и жидкость внутри, но главный смысл этого мероприятия – это именно проверка. Проверка позволяет осуществить контроль герметичности и целостности соединений внутри амортизатора. Утапливая шток в корпус, мы увеличиваем давление и проверяем, не появляется ли дополнительных следов жидкости, нет ли разгерметизации в ходе движения. Также мы оцениваем плавность перемещения штока по всей амплитуде. Есть миф о том, что если не прокачать амортизатор, то он сломается или будет работать некорректно. Это не совсем правильно, так как все современные амортизаторы KYB являются самопрокачиваемыми. Но поскольку прокачка – это проверка, то есть страховка от неисправности, обязательно проверять и прокачивать каждый амортизатор перед установкой. Также мы советуем прокачивать амортизаторы даже перед передачей клиенту в случае продажи в магазине. Это позволит застраховаться в полной мере. Ну а, пожалуй, самая популярная проблема, возникающая при установке, это повреждение штока амортизатора, его зеркальной части. Любая царапина, любая вмятина или другое повреждение на полированной части штока, которое контактирует с сальником, неизменно ведет к течи. Такой амортизатор можно выбросить. Классическая ошибка при установке в гараже – это использование инструмента типа пассатижей или газового ключа. Мастера удерживают шток от проворачивания при помощи этого инструмента, и образуется микропрофиль, который выводит из строя амортизатор буквально за несколько сотен или тысяч километров. Несмотря на то, что это ошибка начинающих мастеров или неквалифицированных специалистов, иногда повреждение штока допускают и на сервисной станции. Это недопустимо. Тщательно осматривайте амортизаторы перед установкой, чтобы не допустить никаких повреждений. И также рекомендую проверять шток тактильно. Вмятины могут ощущаться только при контровом свете, либо на ощупь. Нарушение целостности покрытия штока всегда ведет к тече, к потере жидкости, а потеря жидкости – это, естественно, потеря эффективности амортизатора, что полностью выводит его из строя. В связи с этим мы всегда используем новый защитный комплект при установке нового амортизатора и обязательно следим за тем, чтобы это был не универсальный комплект, а специально спроектированная для данного автомобиля деталь, так как параметры отбойников – это не только их внешние размеры, но и энергоемкость, которая зависит от спецификации материала и от внутренней конструкции. Также важно понимать, что длина и посадочный диаметр пыльников оказывают существенное влияние на динамику их работы. Например, если неправильно продуманы каналы для выхода воздуха, то через дренаж, через эти каналы будет происходить подсос пыли, что также ускорит выход амортизатора из строя и приблизит его течь. Еще одна ошибка, которую часто допускают именно на сервисных станциях при установке, это использование неподходящего инструмента. Например, ударного гайковерта при работе с верхней гайкой штока. На амортизаторах такой конструкции, когда есть гайка на шпильке штока, запрещается использовать в этом соединении пневмопистолет. Из-за того, что его принцип работы подразумевает ударную нагрузку, из-за которой может произойти расшатывание внутреннего крепления поршня.
чуть более подробно это можно увидеть на образце. В данном случае крепление есть всегда не только в видимой части сверху, но и внизу штока. Его поршень всегда прикрепляется либо посредством гайки, либо посредством болта. И из-за использования пневмоинструмента это соединение откручивается. В данном случае может возникнуть вначале небольшой стук, потом сильные постукивания и в худшем развитии событий даже полное отсоединение поршня от штока, что приведет к саморазбору амортизатора в процессе движения. Мы крайне не рекомендуем использовать пневмоинструмент при установке амортизаторов. Для работы с гайкой верхнего крепления штока используем только ручной инструмент и контролируем момент затяжки динамометрическим ключом. Еще ошибка – нарушение последовательности сборки деталей при замене стойки. Это частая ошибка, ее совершают в том числе руководствуясь принципом, что последовательность сборки обратно последовательности разборки. Но важно помнить, что тот, кто собирал автомобиль, этот амортизатор до вас, мог сделать ошибку. Поэтому всегда руководствуемся картинкой из каталога запчастей. Там достаточно точно изображены детали в большинстве брендов автомобильных. И можно понять направление установки пружины, где у нее верх, где низ, где находятся упоры для нижних и верхних витков, как правильно установить пыльник. Например, у опорных подшипников часто бывают дополнительные уплотнительные элементы, которые путают места установки. Это важно, это может сказаться на работоспособности. Также верхняя опора зачастую имеет направление монтажа. От этого зависят углы установки колес. Поэтому, например, верхняя опора вот такой конструкции имеет специальный шип-выступ для того, чтобы обеспечить корректность единственно правильного положения. Еще одна ошибка при установке амортизаторов, особенно тех, которые имеют крепление типа Silent Block с болтом или с креплением шпилькой, это установка таких амортизаторов с затяжкой креплений на двухстоечном обычном подъемнике. В данном случае мы находимся под автомобилем на четырехстоечном подъемнике, и только в таких условиях правильно устанавливать данный крепеж и затягивать его. Только лишь опираясь на колеса. Когда автомобиль собственным весом продавливает подвеску в среднее положение, можно при помощи ручного инструмента затягивать болт крепления. В такой ситуации подвеска работает штатно и не возникает дополнительных изгибающих нагрузок на амортизатор и не возникает скручивающих нагрузок на Silent Block. В такой ситуации можно рассчитывать на полноценный ресурс заводской амортизаторов подвески. Если осуществить затяжку крепления на двухстоечном подъемнике, как в этом случае, то мы получим дополнительную скручивающую нагрузку на сайлент-блоке, изгибающую нагрузку на амортизаторе, что вызовет износ штока, сальника, направляющей втулки и приведет к тече. Чтобы избежать возникновения стука или течи, не допускайте также и другой ошибки. Не забывайте проверять и регулировать ход-развал на автомобиле после любых работ по подвеске, в особенности замены амортизаторов и пружин. Мы рекомендуем делать ход-развал, чтобы избежать проблем с управляемостью автомобиля и сохранить ресурс шин и других деталей подвески. Работы по замене амортизаторов отнюдь не самые простые. Чтобы не допустить появления стуков и течи амортизаторов, рекомендуем обращаться к профессионалам. А нам расскажите в комментариях, какие ошибки доводилось встречать вам при замене деталей подвески.